пока камеру включал, 2 раза сидит, просто тупо на сплав. Нифига себе. Тоже что-то очень приятное, тоже на Ниру. Прям вот запрос хотел таймбрейк сделать. Какое сопротивление, как я люблю. Оказывается, ловить белую рыбу. Ни хрена себе. Там мутантский голавль. Нифига, он меня обмотал тут все, пока я камеру включал. Капец. Ага, уже под подбородком воблер висит. Но у меня тут весь перекрутился. Бедолага. Нифига себе, лобастый красавчик какой. Иди сюда. Иди сюда, мой огромный. Блин, вообще здоровый. Ай-яй. Так, все, слетел. Красавец. Блин, не знаю, взять что ли одного, попробовать. Хорошенький. Ладно, никогда головля не ел. Мы сегодня решили рыбу поесть. Ах, утренний, конечно, был покрупнее. Блин, так жалко. Не могу. Может, потом. Когда-нибудь да возьму. А сейчас жалко пока этих красавчиков. Какую-то особую пищевую ценность не располагают они. Но я их никогда и не пробовал, честно говоря. Фу, жизнь налаживается. Это рекламная пауза. Сидит красавчик. Ничего себе. Только я расположился красиво, блин. Нарядно в шпагате. Почти загораю, если б не холодный западный ветер. Опа. Тоже вроде приятный. А кто это? Ну, судя по поклевке, голавль. Блин, да какие они здоровые-то. Ядрит Мадрид. Вообще огонь. Красотуля. Опа. О, вот это явно за килограмм. Блин, вот этого возьму. Ладно. Хоть одного возьму попробовать. Попытка не пытка. Так что, голавлятники, извините. Первый мой голавль, которого я заберу. Реально. Вот воблерочек, Анира. Голавль реально достойный. Реально достойный. Думаю, за кило. Ну, потом взвесим. Красавец. Жизнь налаживается. Еще половим. Я просто счастлив. С тобой ты пойми. Лишь только солнце. Кайфово, да? Прям по снасти проехали. 2 долбоящера. И, скорее всего, чья-нибудь жена. Интересно. Вот поменьше таких распиздяев на реке. Извиняюсь. Даже ругаться матом с ним не хочется. Мы же люди приличные.